Воздух тихого утра как-то по-детски нежен. Протягивают деревья руки свои к земле, колеблющимся туманом покрылись поля и посевы, и в воздухе ткут шелковинки пауки для своих сетей, сверкающие дорожки на голубом стекле. А рядом, под тополями, ручей, напевая песню, по зеленой траве бежит. И мирная улитка, мещаночка с тропинки, смиренная простушка, глядит на широкий мир. Вокруг тишина безмятежна. Улитка вздохнула украдкой и, бросив дом и хозяйство, тронулась в путь дорогу, чтобы край тропинки увидеть. Ползет себе страница наша, и вот набрела на место, где плющ по земле разросся, вплетаясь в крапиву. Чинно сидели там две лягушки, на утреннем солнце грея свои старушечьи кости. «Все эти новые песни!» — ворчала одна лягушка. «Поверь, ни гроша не стоит!» «Подруга!» — ей отвечала другая лягушка, слепая и сильно помятая с виду. «Когда я была девчонкой, я верила, Бог услышит когда-нибудь нашу песню, и жалится он над нами. С тех пор прожила я долго, и уж ни во что не верю, и петь совсем перестала». Так жаловались лягушки и милостыню просили у резвого лягушонка, который с нахальной миной прыгал рядом по травке. И вот перед темным лесом улитка остановилась. Хочет кричать, не может. Лягушки к ней подскочили. «Папочка это что ли?» — спросила слепая лягушка. «Ты разве не видишь рожки?» — подруга ей отвечала. «Это улитка! Скажи нам, улитка, ты издалека?» «Живу я не очень близко и хочу домой поскорей». «Улитки очень трусливы», — сказала слепая лягушка. «Умеешь ты петь?» «Не умею», — улитка в ответ. «А молиться?» «Меня не учили, нет». «А в вечную жизнь ты веришь?» «А что это?» «Это значит жить вечно в реке прозрачной, с цветущими берегами, где много прекрасной пищи». «Да что вы! А мне говорила покойная бабушка в детстве, что я после смерти буду ползать по нежным листьям самых высоких деревьев». «Еретичка была твоя бабка! Мы говорим тебе правду!» «А не веришь? Заставим верить!» — разбушевались лягушки. «Зачем я ушла из дома?» — плачет улитка. «Я верю в вечную жизнь. Конечно, вы правы». Тогда лягушки задумчиво удалились. А наша улитка в страхе поспешила в лес углубиться. Две нищенки, две лягушки застыли подобно сфинксам. Одна из подруг спросила: «Ну, вечную жизнь ты веришь?» «Не верю», — ответила грустно слепая больная лягушка. «Зачем мы тогда улитке сказали, что надо верить?» «Затем что?» «Сама не знаю».
сказала слепая лягушка. А бедная улитка вернулась назад. Тропинка пустынна. Горячий ветер застыл в тополях высоких. И тут повстречалась улитка с красными муравьями. Они, суетясь и толкаясь, тащили полуживого муравья, у которого сильно переломаны усики были. Воскликнула наша улитка: «Мурашеньки, остановитесь! За что наказать хотите вашего бедного братца? Расскажите мне, что он сделал! Я вас рассужу справедливо! Ты сам расскажи, не бойся!» Тогда муравей полумертвый сказал тихонько и грустно: «Я, знаете, видел звезды». «Звезды? Что это значит?» — кричат муравьи возмущенно. Да и улитка тоже спросила задумчиво: «Звезды?» «Да», — муравей отвечает, — «я видел звезды. Поверьте, я поднялся высоко, на самый высокий тополь, и тысячи глаз лучистых мою темноту пронзили». Тогда спросила улитка: «Ну что же такое звезды?» «А это огни, что сияют над нашей головою». «Но мы их совсем не видим», — сердясь муравьи возражают. А улитка: «Слабая зрением, вижу не выше травки». Тогда муравьи вскричали, усиками вращая: «Тебя мы убьем, ленив ты и развращен, ты должен трудиться, не глядя в небо». «Звезды я видел, звезды», — раненый им отвечает. Тогда изрекла улитка: «Оставьте его, идите своею дорогою, братья. Наверное, ему недолго жить на земле осталось». Пчела пролетела, разрезав медовыми крыльями воздух. Муравей, умирая, дышит свежей вечерней прохладой и шепчет: «Пришла ты за мною, неси меня к звездам, пчелка». И, видя, что он уже умер, муравьи разбегаются в страхе. Улитка, вздохнув украдкой, прочь поползла в смущении, словно пред ней раскрылась вечность на краткий миг. Нету тропинки края. «Верно, ведет она к звездам», — восклицает она печально. «Только мне до них не дойти. Уж больно я неуклюжа. Мне лучше о звездах забыть». Туман висит над полями, и солнце лучом дрожащим по колокольням дальним под вечерний звон скользит. А бедная улитка, мещаночка с тропинки, смущение с тоской странной, летит на широкий мир.